изящные всадники на великолепных конях пройти мимо этой локации ярмарки спорта не мог никто впервые участниками праздника стали представители конно-спортивного клуба кентавр этот комплекс в селе Малая екатериновка один из ведущих конных клубов запорожской области наш комплекс существует с 2009 года мы э, началась наша существование с пяти лошадей. Это были немцы и украинцы. Вот. А потом приехали кони из Ирландии. Как бы наш комплекс постепенно с годами развивается. Сейчас у нас в комплексе 30 лошадей. Сегодня Кентавр предлагает своим гостям сервис высокого уровня. К услугам любителей конного спорта – просторная конюшня, открытое поле и крытый манеж для тренировок в любое время года, отапливаемые раздевалки, комната отдыха и квалифицированный персонал, который с радостью поможет всем желающим приобрести новые знания и умения в конном спорте. Среди направлений работы клуба не только аматорский, но и профессиональный спорт. Здесь проводят тренировки, спортсмены проходят масштабные соревнования участвуем в разнообразных соревнованиях, всеукраинских, национальных, международных соревнованиях выступали также. Очень много у нас среди наших воспитанников и победителей, и призеров. Поэтому недавно… Мы также проводим соревнования в нашем комплексе, вот на прошлой неделе у нас проходили соревнования и в сентябре будут еще одни соревнования. То есть мы активно развиваем конный спорт в нашем городе, то есть мы единственный клуб, который проводит соревнования вот, и выступаем также на всеукраинских соревнованиях. В клубе «Кентавр» уверены, конный спорт подходит абсолютно всем. Он помогает держать себя в отличной форме, поднимает настроение и уверенность в своих силах. А то, что наездником может быть каждый, инструктора клуба успешно доказали на ярмарке спорта, организовав бесплатные уроки верховой езды для всех желающих.